Рыжик, ты что тут ругаешься? М? Ругаешься, да? На кого ты ругаешься? А, тебе кошку не пускают сюда, да? У меня нету ключика. Нет. И ты сидишь тут, да? Страдаешь. А ты вот здесь не пролезешь, нет? Нет, никак? Бедненькая, никак. Никак тебе сюда, да? Нет? Никак. А котик переживает.